Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. В томлениях грусти безнадежны. В тревогах шумной суеты звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы, бурь порыв мятежный рассеял прежние мечты. И я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. Я пришел к тебе с приветом рассказать, что солнце встало, что оно горячим светом по лесам затрепетало. Рассказать, что лес проснулся, весь проснулся веткой каждой. И тебе служить готова. Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как прервясь осенний рай, грохочет в небе голубом. Вы столь забывчивы, сколь незабвенны. Ах, вы похожи на улыбку вашу. Сказать еще золотого утра краше, сказать еще один во всей вселенной. Глуши, во мраке заточения тянулись тихо дни мои. Без дружества, без вдохновения, без слез, без жизни, без любви. В душе настало пробуждение, и вот опять явилась ты. Как мимолетное видение, как гений чистой красоты, и сердце бьется в упоении.